Вы когда-нибудь замечали, что есть люди, к которым тянутся другие, которых слушают без возражений и чьи слова ценят, даже если они молчат? Есть нечто большее, чем просто харизма или красноречие. Это глубокое уважение, которое люди дарят тем, кто сумел его заслужить. И знаете что? Это не магия и не случайность. Это принципы, проверенные временем и опытом, которые веками передавались в нашей еврейской общине. Я хочу поделиться с вами 6 принципами, которые способны сделать так, чтобы люди уважали вас без единого слова. Да-да, вы правильно услышали. Без слов. И если вы досмотрите это видео до конца, вы получите ключи к такому уважению, которое не зависит ни от должности, ни от денег, ни от внешних обстоятельств. Представьте себе ситуацию. Вы входите в комнату, а внимание окружающих словно магнитом тянется к вам. Не потому, что вы громко заявили о себе или сделали что-то экстраординарное, а потому, что присутствие ваше вызывает доверие и уважение. Этот эффект — не случайность, а результат внутренней дисциплины и мудрости. В моей жизни было много моментов, когда я наблюдал, как одни люди получали уважение, едва войдя в комнату, а другие старались, но оставались в тени. Я видел молодых предпринимателей, которые умудрялись завоевать уважение старших просто своим поведением. Я видел людей в семье и общине, к которым прислушивались, хотя они почти ничего не говорили, и тех, кто говорил много, но их слова оставались пустыми. И вот что я понял. Уважение приходит к тем, кто понимает простую истину. Оно не вымаливается и не требует доказательств. Оно строится на внутреннем стержне, на честности с собой, на силе характера и на способности видеть людей такими, какие они есть. В еврейской мудрости это знание передавалось из поколения в поколение. Мы учились видеть людей, понимать их мотивацию, но при этом оставаться верными своим принципам. Когда человек живет с таким внутренним пониманием, его уважение уже не нужно требовать, оно приходит само. Вы, наверное, думаете, что уважение — это вопрос статуса или влияния. Но поверьте, я видел множество примеров, когда человек без высокого положения вызывал больше уважения, чем кто-то на вершине социальной лестницы. Это потому, что есть качества, которые невозможно купить. Их невозможно подделать. И именно этим мы с вами займемся в этом видео. Я раскрою 6 принципов, которые помогут вам не только завоевать уважение других, но и научиться жить с гордостью за себя. Первый принцип, который я хочу вам дать, вы, возможно, уже слышали в разных вариациях, но его сила огромна — умение слушать. Я не просто говорю про то, чтобы молчать, пока кто-то говорит. Я говорю о глубоком внимании, о способности слышать не только слова, но и эмоции, мысли, сомнения другого человека. Люди чувствуют, когда их слушают искренне. И именно это чувство заставляет их уважать вас. Я помню, как в молодости я работал в небольшом бизнесе, и мой наставник часто просто сидел рядом, слушал, не перебивал, а потом давал совет, который поражал своей точностью. Никто не спорил с ним, потому что понимали, он слышит вас лучше, чем вы сами себя слышите. Вторая вещь, о которой я расскажу чуть позже, касается того, как вы держите себя. Но прежде чем мы перейдем к этому, задумайтесь. Уважение — это не то, что дают вам за яркую речь, дорогую одежду или красивый офис. Оно приходит к тем, кто способен быть аутентичным, честным, внутренне сильным. И даже если вы живете скромно, если вы следуете этим принципам, люди замечают это и реагируют соответствующе. В этом видео я буду делиться не просто советами, а историями из своей жизни и жизни людей, которых я уважал и у которых учился. Я расскажу вам о том, как иногда простая улыбка в нужный момент, способность проявить внимание к другому человеку или умение сдержать эмоции способны изменить отношение людей к вам кардинально. Вы узнаете, как 6 простых, но глубоких принципов могут трансформировать вашу жизнь, ваши отношения и вашу репутацию. И вот интрига. Мы начнем с внешне простых вещей, которые вы, возможно, считаете очевидными, но на практике большинство людей их игнорирует. Эти принципы настолько мощные, что, применяя их,
Вы удивитесь результату сами. И да, в конце видео я дам вам конкретные шаги, которые можно применять с первого дня, чтобы люди начали воспринимать вас по-новому. Но сначала давайте погрузимся в суть. Вы готовы? Тогда держитесь крепче, потому что то, что я собираюсь рассказать, изменит ваш взгляд на то, что значит быть по-настоящему уважаемым человеком. Даже если вы думаете, что у вас нет влияния, что вы не лидер или не занимаетесь важными делами, эти принципы работают для всех. И когда вы их освоите, уважение станет вашей естественной частью жизни, а не чем-то, что нужно просить или заслуживать через страх, деньги или статус. Итак, давайте перейдем к самому сердцу, к 6 принципам, которые способны заставить людей уважать вас без слов. Я буду рассказывать не только о том, что делать, но и как это работает в жизни, подкрепляя личными историями и наблюдениями. Принцип первый — умение слушать. Я уже упоминал его в первой части, но сейчас хочу погрузиться глубже. Настоящее слушание — это не просто молчание, пока кто-то говорит. Это полное присутствие, внимание к деталям, к тону, к жестам, к настроению собеседника. Люди чувствуют, когда их слышат искренне. Я помню случай из своей молодости, когда я работал в небольшой еврейской общине и помогал организовывать мероприятия. Один из старейшин общины рассказывал о проблемах с благотворительным фондом. Я просто сидел и слушал, не перебивая, не пытаясь дать совет. Через несколько минут он сам начал делиться своими сомнениями и идеями, которые он не высказывал никому раньше. После этого он стал относиться ко мне с уважением и доверием, хотя я был всего лишь помощником. Это показывает, что способность слушать — это фундамент уважения. Принцип второй — сдержанность и контроль над эмоциями. Мы живем в мире, где эмоции часто берут верх, но человек, который умеет сохранять спокойствие в трудных ситуациях, внушает уважение. Я видел людей, которые умели тактично реагировать на критику или провокации, что другие начинали прислушиваться к ним гораздо больше, чем к тем, кто кричал или защищался. В моей жизни был опыт, когда я работал с партнером, который часто пытался вывести меня из равновесия на переговорах. Вместо того, чтобы спорить, я молчал, делал паузы, задавал вопросы и наблюдал. Через некоторое время партнер сам стал приходить к моим решениям, потому что понимал, я спокойный, обдуманный и не действую импульсивно. Это уважение, которое приходит не через силу, а через внутреннюю дисциплину. Принцип третий — честность и прямота. Люди ощущают фальшь, даже если она тонкая. В еврейской мудрости всегда ценили прямоту, умение говорить правду мягко, но без искажений. Я помню одного предпринимателя, с которым работал много лет. Он никогда не преувеличивал результаты, не пытался приукрасить ситуацию. Люди доверяли ему не потому, что он был харизматичен, а потому что знали, его слово всегда честное. Даже если правда была неприятной, он говорил ее спокойно и уважительно. Это создает глубокое уважение, которое не требует подтверждений. Принцип четвертый — уверенность в себе без агрессии. Многие путают уверенность с высокомерием или напористостью. Настоящая уверенность тихая, она не кричит о себе, она чувствуется в поступках, в решениях и в отношении к другим. Я видел, как молодые люди, которые были слишком самоуверены, часто теряли уважение, потому что за внешней уверенностью не было внутреннего понимания. Но те, кто сохранял спокойную уверенность, внушали доверие даже молча. Один из моих друзей в бизнесе всегда принимал решения спокойно, объясняя их логикой и рассуждениями, не навязывая своей точки зрения. И даже конкуренты начинали прислушиваться к нему, уважать его подход. Принцип пятый — внимание к другим людям. Это не просто вежливость или улыбка. Это искренняя заинтересованность в том, что важно для другого человека. В моей жизни был пример, когда я организовывал благотворительные мероприятия для семьи с детьми. Я всегда старался запомнить имена всех участников, интересы каждого ребенка, их любимые книги и игры. Люди замечали это.
Они видели, что я ценю их индивидуальность, и отношение к мне изменилось. Не через мои слова, а через мое внимание к ним. Это создает уважение, которое невозможно купить и которое глубоко внутри осознается всеми. Принцип 6 — постоянное саморазвитие. Люди уважительно относятся к тем, кто работает над собой, кто не останавливается на достигнутом. Я всегда советую: учитесь каждый день, читайте книги, изучайте истории успешных и мудрых людей, развивайте навыки. В моей жизни я видел, как люди, которые постоянно учились и совершенствовались, даже в простых делах, начинали получать уважение окружающих без усилий. Их мнение ценили, к их советам прислушивались, а их присутствие становилось авторитетным без слов. Теперь вы, наверное, думаете: все эти принципы хороши, но как их применять на практике? Вот тут начинается настоящая магия. Каждый из этих принципов — это не теория. Это практика, которую нужно интегрировать в повседневную жизнь. Уважение не приходит за один день, но оно приходит систематически, когда вы начинаете жить по этим правилам. Я хочу поделиться с вами маленьким секретом. Начните с одного принципа. Например, с умения слушать. Постарайтесь каждый день полностью присутствовать при разговоре с одним человеком, слушать его внимательно и без спешки. Через неделю вы заметите изменения в реакции людей. Потом добавьте второй принцип — контроль эмоций. Когда вы сможете оставаться спокойным в конфликтных ситуациях, вы удивитесь, как это изменяет отношения окружающих. Постепенно интегрируя каждый принцип в свою жизнь, вы создаете фундамент уважения, который невозможно разрушить. Эти принципы также связаны между собой. Слушание помогает развивать внимание к другим, сдержанность поддерживает уверенность в себе, честность усиливает доверие, а постоянное саморазвитие позволяет сохранять авторитет. И самое главное, все они работают вместе, создавая внутреннюю силу, которая ощущается людьми и вызывает уважение без единого слова. Если вы серьезно относитесь к этим принципам, результат будет поразительным. Люди будут слушать вас, прислушиваться к вашему мнению, и даже ваши молчаливые действия будут восприниматься как проявление силы и мудрости. Я видел это на собственном опыте, и это работает во всех сферах жизни: в семье, в бизнесе, в общине, среди друзей и коллег. Уважение приходит к тем, кто готов инвестировать в себя, кто ценит других и кто живет с честностью и внутренним стержнем. Теперь, когда мы подробно разобрали 6 принципов, пришло время понять, как их внедрять в повседневную жизнь. Ведь знание принципов — это одно, а реальное применение их на практике — совсем другое. Уважение без слов строится именно через практику, через постоянное и последовательное действие. Я хочу показать вам конкретные шаги и примеры, которые помогут эти принципы сделать частью вашей реальности. Начнем с первого принципа — умение слушать. На практике это значит, что каждый разговор с людьми должен быть вашим маленьким экспериментом. Попробуйте следующий подход. При разговоре с коллегой или другом полностью отключите внутренний монолог, то есть те мысли, которые постоянно крутятся в голове, пока другой говорит. Сфокусируйтесь на его словах, на его интонации, на жестах. Я помню один случай, когда я работал с молодым членом общины, который всегда был закрытым и мало делился своими мыслями. Я просто стал задавать уточняющие вопросы и внимательно слушать. Спустя несколько недель он начал доверять мне полностью, делился проблемами и советовался, а я даже не давал ему команд, просто слушал. Люди замечают, когда их слышат искренне, и это внимание вызывает естественное уважение. Второй принцип — сдержанность и контроль эмоций — проявляется в реальных ситуациях так. Когда вас критикуют или пытаются вывести из равновесия, сделайте паузу перед ответом. Вместо эмоционального всплеска попробуйте спросить себя: что я могу дать этому человеку полезного сейчас? Я однажды участвовал в сложных семейных переговорах, где эмоции буквально кипели. Я решил не вступать в споры и просто записывал все предложения и мнения. Через несколько часов все поняли, что мое спокойствие помогает найти решение.
а мои слова начали воспринимать с большим уважением, чем слова тех, кто кричал и спорил. Третий принцип — честность и прямота — требует смелости, особенно в мире, где многие привыкли говорить то, что приятно услышать. Практическое применение здесь — всегда говорить правду, но делать это с тактом. Например, если кто-то спрашивает ваш совет по проекту и вы видите проблемы, не скрывайте их. Скажите: «Я вижу сильные стороны, но есть моменты, на которые нужно обратить внимание». Я однажды консультировал молодого предпринимателя, который хотел привлечь инвестиции. Я честно указал на слабые стороны его идеи. Сначала он был расстроен, но через месяц, применив мои советы, он достиг успеха. Его уважение ко мне выросло, потому что он видел, что моя честность не была самовыражением, а инструментом для его пользы. Четвертый принцип — уверенность без агрессии — на практике проявляется в том, как вы принимаете решения и как вы держитесь при общении. Уверенность не требует громких слов или давления на других. Я видел, как на переговорах один тихий человек принимал решения без спешки, объяснял логику своих действий и при этом никогда не навязывал их. Через несколько встреч даже самые спорные коллеги начали принимать его точку зрения как авторитетную. Совет здесь такой. Перед тем, как высказаться, убедитесь, что вы понимаете ситуацию. Говорите спокойно и уверенно, и люди почувствуют вашу внутреннюю силу. Пятый принцип — внимание к другим людям. На практике это ежедневные маленькие действия. Запомните имя человека, интересуйтесь его делами, интересами, проблемами. Даже маленькая заметка. «Я помню, что у вас завтра важная встреча. Как она прошла?» Может сделать чудеса. В моей жизни я практиковал это с коллегами, клиентами и членами общины. Когда люди понимают, что вы искренне цените их как личность, уважение приходит естественно. Однажды я помог организовать семейное мероприятие и записал имена и интересы всех гостей. На встрече они были поражены, что я помнил все детали. Их отношение ко мне изменилось полностью, без слов, просто через внимание. Шестой принцип — постоянное саморазвитие — требует планомерной работы над собой. На практике это чтение книг, посещение курсов, анализ своего поведения, работа над навыками коммуникации. Я однажды наблюдал коллегу, который ежедневно уделял час чтению историй успеха, изучению психологии и методик общения. Через год его мнение стало авторитетным для всей команды, хотя ранее он был обычным сотрудником. Это уважение пришло без громких заявлений, исключительно через постоянное совершенствование себя. Теперь давайте объединим эти принципы в повседневной жизни. Предположим, вы находитесь на деловой встрече или семейном собрании. Начинайте с того, чтобы слушать каждого участника, задавать уточняющие вопросы, не перебивать. Одновременно следите за своим эмоциональным состоянием. Оставайтесь спокойными, даже если кто-то пытается вывести вас из равновесия. Говорите честно, но тактично, не скрывая проблем, но не нападая на других. Демонстрируйте уверенность через свои действия, а не через громкие заявления. Проявляйте внимание к каждому человеку, замечайте детали, интересуйтесь их делами. И параллельно работайте над собой, чтобы ваши знания, навыки и внутренний стержень росли. Секрет успеха здесь — системность. Если вы будете применять эти принципы нерегулярно, эффект будет слабым. Но если это станет привычкой, уважение придет само, и люди начнут слушать вас без слов. Я помню случай, когда я работал в команде над сложным проектом. Сначала меня почти не замечали, но я последовательно применял все эти принципы. Слушал коллег, оставался спокойным в стрессовых ситуациях, проявлял честность и внимание. Через несколько месяцев люди начали прислушиваться к моему мнению, приходили за советом и уважали даже молчаливые решения. Еще один практический совет. Записывайте свои успехи и наблюдения. Каждый раз, когда вы применяете принцип, отмечайте результат. Это помогает понять, что работает, а что нет, и корректировать поведение. Например, после встречи с новым человеком спросите себя: «Я действительно слушал? Я проявил внимание? Я говорил честно?» Это делает практику осознанной, а уважение людей
заслуженным и настоящим. Применение этих 6 принципов не требует суперсил. Оно требует дисциплины, самонаблюдения и желания улучшать себя. Но результат впечатляет. Люди начинают ценить вас, прислушиваться к вашему мнению, доверять вам и уважать ваше присутствие. И самое важное, это уважение приходит не за деньги, не за статус, не за влияние, а за то, кем вы являетесь как человек. И вот мы подошли к завершающей части нашего путешествия по 6 принципам, которые заставляют людей уважать вас без слов. Если вы внимательно смотрели предыдущие части, вы уже знаете, что уважение — это не просто красивое слово, не статус и не внешняя оболочка. Уважение — это результат внутренней работы, дисциплины и искреннего отношения к людям. Теперь пришло время подвести итоги и понять, как все это объединить в вашей повседневной жизни, чтобы оно стало естественной частью вас. Первое, что я хочу вам сказать — не ждите мгновенных изменений. Эти принципы работают постепенно, шаг за шагом. Они создают фундамент, на котором строится уважение, доверие и авторитет. И этот фундамент не разрушается из-за одного конфликта, одной ошибки или одного неверного слова. В своей жизни я видел людей, которые пытались добиться уважения быстрыми методами, яркими словами, демонстрацией силы или попыткой угодить всем. Результат всегда был временным. Но те, кто последовательно применял эти принципы, слушал, проявлял внимание, оставался честным и развивался, их уважение было настоящим и стойким. Второе. Уважение к другим людям и внимание к ним — это зеркало, которое отражает ваше собственное внутреннее состояние. Если вы искренне цените и уважаете других, они начинают уважать вас. Если вы притворяетесь, если ваше внимание фальшиво, это сразу чувствуется, и никакие слова не смогут компенсировать внутреннее противоречие. Я помню, как один мой знакомый начал применять этот принцип с самого простого. Он ежедневно интересовался, как дела у коллег и знакомых, запоминал мелочи о их жизни. Через несколько месяцев люди начали относиться к нему иначе, доверяли ему советы и решения. Его уважение росло не из-за должности или положения, а из-за его искреннего внимания. Третье. Саморазвитие и постоянная работа над собой. Ключ к уважению, которое не требует слов. Многие думают, что уважение можно купить знаниями или опытом, но на практике важно не просто обладать знаниями, а применять их мудро и смиренно. Я наблюдал, как люди, которые каждый день работали над собой, читали, учились, анализировали свои ошибки, развивали навыки коммуникации, становились центром притяжения для других. Их уважали, даже если они почти молчали. Это показывает, что внутренний рост всегда заметен окружающим и создает настоящую ценность. Четвертое. Уважение без слов — это не только влияние на других, это влияние на себя. Когда вы учитесь слушать, сдерживать эмоции, быть честным, внимательным и уверенным, вы не только получаете уважение от окружающих, вы становитесь человеком, которым можно гордиться. Это внутреннее чувство силы и достоинства невозможно купить или одолжить. Оно растет внутри вас, и его ощущают другие. Я помню, как в трудные моменты жизни, когда все вокруг сомневались, мои действия и спокойствие помогали людям доверять мне и следовать за моими решениями. Это и есть уважение без слов. Оно рождается из внутренней гармонии и искренности. Пятое. Важно применять принципы системно и регулярно. Однократное применение не дает результатов. Начните с одного принципа, интегрируйте его в повседневную жизнь, наблюдайте эффект, затем добавляйте следующий. Например, начните с активного слушания. Отмечайте, как люди реагируют, что меняется в их поведении. Потом добавьте контроль эмоций, честность и внимание к людям. Постепенно все 6 принципов становятся частью вашей личности, и уважение начинает идти само, как естественная реакция окружающих. Шестое. Не забывайте про простые действия каждый день. Это могут быть маленькие проявления внимания, искреннее спасибо, запоминание имен, мягкий совет, спокойное объяснение своих мыслей. Эти простые действия создают огромный эффект. Я однажды провел эксперимент.
На неделю старался каждый день проявлять хотя бы один из принципов сознательно. Слушал больше, чем говорил, проявлял внимание к людям, сдерживал эмоции. Результат был удивительным. Коллеги начали искать меня для обсуждений. Друзья делились своими проблемами, а даже незнакомые люди вообще не относились иначе, с уважением и доверчивостью. И, наконец, самое важное. Уважение без слов — это не цель, это образ жизни. Это не то, что можно одолжить или надеть как маску. Это то, кем вы становитесь, когда живете осознанно, честно и искренне. Если вы внедрите эти 6 принципов в жизнь, вы не просто станете уважаемым человеком. Вы создадите влияние, которое будет работать для вас во всех сферах: в семье, на работе, в общине и среди друзей. И самое удивительное, это уважение будет идти не через слова, а через ваши действия, ваш внутренний стержень, вашу искренность и внимательность. Я хочу, чтобы вы сделали один шаг прямо сейчас. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить следующее видео, где мы будем разбирать другие секреты мудрости, проверенные веками. Подписка — это не просто кнопка, это ваш первый шаг к тому, чтобы применить эту мудрость в жизни и стать человеком, которого уважают без слов. Каждый новый выпуск будет давать практические советы, которые можно сразу применять, чтобы улучшить свои отношения, свое влияние и внутреннюю силу. Помните, уважение — это процесс, а не мгновенный результат. Оно приходит к тем, кто готов слушать, быть честным, внимательным, уверенным, развиваться и жить с внутренним стержнем. Оно приходит к тем, кто готов работать над собой ежедневно. Я уверен, что если вы начнете применять эти принципы, вы увидите результат очень скоро. Ваши отношения с людьми изменятся, ваше влияние возрастет, а ваша жизнь станет глубже и гармоничнее. Так что делайте шаги каждый день. Слушайте, проявляйте внимание, говорите честно, держите спокойствие, развивайтесь и будьте уверены в себе. Это не магия, это мудрость, проверенная временем. И когда вы проживете эти принципы, уважение без слов станет естественной частью вашей жизни. Подпишитесь, включите уведомления, и мы продолжим раскрывать секреты, которые помогут вам стать человеком, к которому тянутся и которого ценят. Помните, великие перемены начинаются с маленьких последовательных шагов. Начните сегодня, применяйте эти принципы, и уважение к вам станет естественным и настоящим.